Что такое ММК? М – месть. <реклама> М – нацизм. К – кровь. <реклама> Давайте зададим вопрос. Чем же может заниматься такая организация на Украине? Что она собой представляет? Какими силами она движет? Наши корреспонденты нашли ответы на эти вопросы. К вашему вниманию, древнее видео из архива. Давай, Бирка, вы что, море выйдете? Да, то его дуб сказал, зиндан мне купать, я тут думал, что там вот злушник на я купаю, купаю, а у него такая чуть не залило. А вы думаете, как появилось черное море? Мы раскрыли вражеские замыслы. Мы побывали на месте их пирования на костях. подают на этом праздновании младенцы. А также очередное подтверждение геноцида с узкий круг, можно лишь отведав русскоговорящей плоти. Мы покажем вам эти кадры. Так посвящают маленькую девочку в МНК. представительниц МНК в Суми. Киеве. Соломия. Садомия. Садомия. Соломия. Садомия. Соломия. Совпадение. Бывший главарь МНК Сергей Кузан баллотировался в Верховную Раду, но мы нашли неопровержимые доказательства, кто он на самом деле. Вот его истинное лицо. Их новоизбранный главарь, известный активист Иван Кошка. <звучит> Его команда. Бухгалтер. Некий Чечен. <звучит> Финансовый референт с деньгами Газдепа. <звучит> Идеолог. Такой вот маленький, а уже фашист. Главный вербовщик. Так называемый вышкально кадравый референт. А вот Иван со своей супругой. Напоследок раскрыт секрет взрыва в Донецке. Это были месяцы недели с Дмитрием Киселевым. Слава Украине.